Здравствуйте, мои дорогие друзья, представители знака зодиака Дева. Таро-прогноз, цыганский старинный пасьянс. Что произойдет со дня на день? События ближайших дней. Давайте с вами узнаем. И я специально не ограничиваю по времени. Ближайшие дни – это такое немножко растяжимое понятие. У кого-то дела уже прежде начались и уже продолжаются, да, и, в общем-то, я так надеюсь, в течение сентября все расстанет по своим местам. У нас кульминационный месяц именно сентябрь. У кого-то за пару дней все проигрывается, а кто-то пишет: "А у меня вообще ничего не совпадает". И такое тоже бывает, почему нет? Потому что хоть у нас и объединяет один знак зодиака, но мы все разные. Мы живем под одним небом, но видим разные горизонты. Я же вас хочу пригласить на свой сайт. Я оставлю ссылки в описании под видео. Перейдите, прочитайте. Я подробно описала транзиты планетарные. И здесь у кого-то из вас будут, да не у кого-то, а у многих, либо будет все равно взаимодействие, либо с внешними событиями, сами по себе обстоятельства, либо какая-то предыдущая тема, поскольку элемент уязвимости проходит, да, и исцеления. Это то, о чем мы никому не скажем, то, что мы в себе чаще утрамбовываем, нежели выносим на поверхность и понимаем: да нет, нам нужно себя менять. Ну вот перейдите, прочитайте. И будет много работы. Вот этот момент, он тоже присутствует. Может быть, и придется столкнуться с разного рода людьми. Для кого-то это могут быть возвращения тех историй, ситуаций или внешних каких-то потрясений, может быть так, да, или что там вот у вас в жизни произошло в период где-то май-август, мои дорогие, до конца августа. Вот у кого как. Поэтому останемся реалистами, давайте узнаем энергию, да, как я говорю чаще. Смотрю я, смотрите и вы. Что же там со дня на день у Девы? Помним, что ваша задача – это ваша миссия, как будто, которую вы, кстати, можете и не видеть. Или начать какое-то глубокое самокопание, а правильно, неправильно. Солнце в Деве, в вашем знаке, мои дорогие. И это критическое мышление помогает абсолютно всем знакам зодиака. Единственный момент – не застрять в перфекционизме. Не подумать, что какая-то прежняя тема я плохо начинал или как-то я плохо действовала. Дай-ка еще раз попробую. Да нет. Вот осознание того, что что-то пытается как от нас оттолкнуться, само прошлое пытается завершиться, уйти, чтобы нас больше не мучило. И это где-то возможные минусы, потому что тут у нас совпадает Сатурн в рыбах и еще и планета Хирон. Вот, кстати, оставлю тоже ссылку в описании под видео. Прочитайте на на моем сайте, и у меня даже есть видео, ведь это по 27-й год. То есть этот планетарный транзит вот нам придется проживать и до конца 25-го, и именно по Хирону. Какая-то как символ священной раны, то, что мы ассоциируем с Хироном. И у вас выпадает, посмотрите, хорошее настроение, мои дорогие. Вообще это флирт еще. Может быть, у кого-то и новое знакомство, или воодушевление. Что-то вас или вдохновляет, или что-то вас радует. И даже карты пасьянса нам говорят: вдохновись моментом, сбрось с себя тягот, забот. Все для тебя постепенно встает на свои места. Наверное, даже какое-то внезапное известие, колокол. Это внешнее именно, неожиданность какая-то. И это, скорее всего, все-таки мы говорим колокол, да? Это связано с обстоятельствами, может быть, это где-то даже на более высоком уровне, может быть, это средство массовой информации, когда мы к этому внутренне не готовы, или какую-то неожиданную новость вам, может быть, в отношении тех людей, которых вы знали. Вдруг вы какую-то правду, например, узнаете, или, ну, что-то, может быть, было взаимодействие с конкретной персоной, и тут вы о нем тоже что-то узнаете, или узнаете, может быть, по тем делам, которые, даже я такое могу предположить, ну, к примеру, если мы говорим период, прожитый с мая по август месяц. И может быть не то, что это было действие, а какое-то бездействие или чье-то бездействие. Или, ну, вот была какая-то ситуация, когда ни вперед, ни назад.
И вы не могли, сколько ни анализируя, понять, так где там собака зарыта, да? В чем тут вообще вопрос? И, может быть, как раз даже по поводу бездействия чьего-либо или вашего собственного. Почему вот сложилась какая-то обстановка, тут ведь тоже могут приходить подсказки, прояснения. Но, повторюсь, это то, что мы слышим извне. Может быть, от каких-то людей даже, да? Ну, по-разному может приходить информация. И вот смотрите, для вас хоть камни с неба, а для вас почему-то это в плюс. И вот смотрите, еще такой момент. Выпадает, кстати, тут может быть и ложная информация, будьте внимательны. Мы до конца 2025 года не исключается возможность каких-то фейков, какой-то, ну, знаете, такой заварухи, когда нас пытаются либо к чему-то приобщить или перетянуть на свою сторону. Нам тут могут льстить, могут какие-то варианты такие представлять для нас какой-то плюс. Вот не замечтаться. А вы, кстати, рациональные люди. Почему так говорю? Змея. Змея – это та, которая затаилась. И, может быть, это теперь вы узнаете, я тут вижу следующим, смотрите, значением выпадает якорь, уверенность. Поэтому тут действительно что-то, как правда, может открыться у вас. То, что для вас неожиданно. Может быть, о конкретном человеке. Может быть, да, и вот как змея, вы были одного мнения о конкретной персоне, а тут вы узнаете что-то противоположное, потому что вам это как будто помогает. Вот я вижу так. Ну, на всякий случай, давайте будем держать руку на пульсе. Может быть, это специально кто-то врал, вот грубо говоря, да, ну, по-другому не скажешь. Кто-то врал, тень на плетень наводил, наговаривал на какого-то другого человека, а вы поймете, так, а нет, тут нет в том человеке, о котором мы вот сложили уже определенное мнение, нет для меня минуса. И здесь тоже может быть такое осознание, вообще-то мне ведь это не мешает. Тут у кого какая метаморфоза. Но я тут вижу положительные энергии, мои дорогие девы. Смотрите, лебедь, верность, любовь, искренность. Шикарно. Пойдем с вами дальше. И вы знаете, у кого-то действительно либо средства массовой информации, либо в какой-то организации, учреждении, на работе, например, да, вы какую-то новость можете узнать. Это не вы инициировали, как бы, да, по колоколу, но вам с этим нужно провзаимодействовать. Может быть, вот вы и про эту змею что-то узнаете. Почему так говорю? Потому что в нашем пасьянсе открытая книга – это учреждение. Причем у кого-то учреждения образования могут быть, у кого-то это может быть высокая инстанция какая-то, это может быть ваша работа. То есть это какая-то организация. Возможно, это какое-то конкретное дело, где вы согласовываете, подписываете документы. Но вот будьте все-таки внимательны, да? Давайте посмотрим, что нам тут еще расскажут. Вопросы дома. Правда, тут какие-то согласования могут быть по части именно стен. Имеется в виду место вашего проживания. Семейный очаг. Имеется в виду, конечно, и домочадцы тоже, но этот символ может говорить, где мы сейчас находимся и где мы планируем быть. Ну и в зависимости от ваших планов, у кого тут что будет. Либо вы сами с чем-то будете определяться, может быть, это вы свою стратегию, тактику будете менять. Я такое допускаю. Получили внезапную новость и тут же быстро проанализировали. А вы по части этого сильные люди. Интеллект у вас работает очень хорошо. И тут, видимо, переложить в ту плоскость, что происходит в реальности. Принять вот эту реальность. Но у вас для этого более чем у всех знаков с учетом солнца в вашем знаке для себя сделать что-то очень красиво, элегантно, хорошо. И вот смотрите, у вас еще совпадает. В нашем пасьянсе мы можем сложить ряды, которые по горизонтали, вертикали, то есть в крайних рядах карты. Голубь – это благополучие. Благополучие – это когда в целом все сферы жизни находятся в балансе. Вот, видимо, что-то вы сбалансируете такое глобальное для себя. Смотрим, что мы еще можем соединить. И мы можем соединить розу. Это у нас любовь.
Да, тут вопросы могут быть личной жизни, семьи, места вашего пребывания, может быть, откуда приходят деньги. Тут все равно, ну, видимо, знаете, как все сферы жизни переплетаются в ближайшие дни. Или когда от одной сферы жизни, от решения некоторых вопросов будет зависеть и что-то другое. Итак, что мы еще можем соединить? Вот я пока не вижу, мои дорогие. Ну да, ни по вертикали, ни по горизонтали. Ладно, мы идем вперед. Давайте узнаем ваше настроение в ближайшее время или общий фон энергии. Настроение Девы в ближайшие дни. Паж жезлов, отличное настроение, приток жизненных сил, активности. Но, правда, смена словно направления какого-то может быть, потому что пажи – это вестники. И вот мы слышим эту новость, и мы как меняем походку, мои дорогие. Ну, это фраза речи, да, не воспринимайте буквально, я аллегорически говорю. Но шли вот в одном направлении, а тут думаете, нет, дай-ка я тут вот так немножечко заверну. Может быть, выиграю какое-то время, может быть, возьму какую-то паузу, или наоборот, мне нужно какой-то вопрос просчитать, добыть еще достоверную информацию, что-то перепроверить, а потом я буду определяться. Но это новое направление, это точно. У кого-то могут быть по пажам и ваши дети, даже взрослые. Это может быть еще и какая-то персона, как новое знакомство. Может быть человек, который моложе вас, который вас тоже может заинтересовать с учетом вот этого кота, который нам выпало хорошее настроение. И флирт еще ж. Вот такой момент. Но если мы про настроение, это уже, знаете, где-то решимость. Но и не та решимость, которая такая безоговорочная, безапелляционная, с места в карьер, да еще впереди паровоза. Нет, тут мы готовы уже следующие шаги или что-то изменять, или где-то корректировать наши планы. Но мы постоянно анализируем. Вот так вот хитренько улыбается наш паж жезлов. Мне очень нравится эта карта, потому что она несет в себе и драйв, и движение, и какие-то новые возможности. А главное, вдохновение, желание, понимаете? И желание само по себе, кстати, эта карта тоже несет. Поэтому у кого-то проиграется и в личной жизни. Ну хорошо, а что прояснится? Путаница какая-то. Правда, вы можете узнать вот эту истину о каком-то человеке или как какая-то, ну, может быть, как обман откроется. Может быть, откроется еще и такой момент, когда вы на конкретную персону посмотрите другими глазами. Или его действия, или бездействие. Оцените как-то иначе. Я часто называю эту карту информационного хаоса. Есть какой-то, ну, как турбулентность, может быть, есть какой-то спор. Но часто и люди проходят по этой карте, которые утром нам пообещали, к обеду на нас забыли. А почему? И не потому, что они сделали это нарочно. Нет, мы сталкиваемся с теми людьми, которые мы относим к разряду ненадежных. Вот что-то подобное даже по пасьянсу вы можете, мы говорили с вами, да, как новость какую-то узнать. И если мы слышим новости, то мы проверяем. Вот, наверное, что прояснится, у вас может проясниться какая-то информация, которая была получена прежде, а здесь это, ну, придет какой-то альтернативный вариант. Или ваше мнение, мои дорогие, о конкретном человеке. Вы тоже можете узнать какую-то правду в зависимости от этого. Вы можете менять и отношения. Может быть, отношение к работе. Банально. Руководитель меняется, приказы новые выходят. Вот по колоколу такое тоже может быть. Мы к этому мы не ожидали. И здесь, знаете, как обсуждение идет в коллективе. Вот нам ведь всегда по пятерке жезлов говорят, доверяй, но проверяй. Но в чем-то это как бессмысленная какая-то борьба, бессмысленная турбуленция. В этом не участвуй. Вот сохраняй разум, спокойствие и анализируй, анализируй. И опять же перепроверяй. Ладно, давайте еще одну карту достанем. Так что же это прояснится, может быть, нам сферу жизни? Ага, вот смотрите, эта колода Тачиро Маркейти Таро снов. И есть карты, которых нет в других колодах вообще, классических.
в том числе дворцы. Дворец монет — это как наш дом, это как деньги, это как наше благополучие. У вас голубь совпадал. Это то место нашей безопасности, нашего уюта. Это каким образом мы зарабатываем деньги. Это там, где мы себя чувствуем в покое. Это место нашего вдохновения, может быть, или даже, знаете, как уединение, может быть и так, но это где мы отдыхаем. То есть это буквально может проходить дом, я такое допускаю. Или это может быть точно так же, как, знаете, какие-то ситуации на работе. Это, знаете, может быть, все-таки это дворец, имеется в виду то место, куда мы и хотим, может быть, попасть. И у кого-то из вас, где-то мы с вами говорили, что вы можете, например, обращаться в инстанцию, может быть, вы что-то согласовываете по части именно стен вашего жилища. Может быть, это будет связано с конкретными людьми, которым вы откроете дверь, но я так и аллегорически говорю, или передумайте, перед кем эту дверь закроете, но для вас-то, посмотрите, волшебная карта. Тут и мечты, и планы мы продолжаем. Они остаются в нашей жизни. Но, может быть, тут больше такие заботы мирские, безусловно, потому что монеты — это всегда наша реальность, мои дорогие. И у Чиро Маркетти в любой карте дворца присутствует как башня, ну или имеется в виду какая-то цитадель, да, и разной высоты. Так вот, мы находимся здесь. Представьте себе, что вот вы в этой карте, да, вы можете находиться на любом уровне, но это то, с чем вы будете взаимодействовать. Прежде чем вы доберетесь, может быть, до верха, когда нужно, вы можете зайти в любую комнату, вы можете спуститься вниз, вы можете выйти наружу. Вот, наверное, из разных башенок состоит дворец монет, как наша жизнь, из разных сфер жизни, и везде должно быть вот это самое благополучие или баланс. Может быть, это еще какие-то достижения, которые вы планируете, я сказала, планы, мечты, намерения или цели. И, ну, не прямо сейчас вот мы так вот раз и сходу поднимаемся наверх, как альпинисты. Нет, мы исследуем это все. Мы ведь должны это укрепить. Поэтому вот это где-то на ближайший период, это больше, чем старший аркан. И это вот что проясняется. Все то, что касается благополучия. Вот здесь, знаете, как и самому не настаивать, да, вот не увязнуть в этом перфекционизме, а может быть что-то и видоизменять вам придется. И это тогда, знаете, на таком глобальном уровне для вашего благополучия, изобилия, процветания, нового качества жизни. Ладно, давайте пойдем вперед. И следующая наша карта. Ваши достижения, дела, работа, бизнес, документы, у кого-то учеба. Может быть, отчеты какие-то. Все-таки тут у вас книга выпадает. Итак, каковы энергии, что нам подскажет карты? На ваши свершения, достижения, мои дорогие. Паш мечей, еще один паш. Мы всегда учимся по пажам. И вести, я уже говорила, вестники. Тут и может быть по части личной жизни, может быть у кого-то и одновременно по работе. Может быть, по этой карте есть такой момент, когда мы можем изменить даже направление. Где-то я об этом говорила. Мы можем что-то переиграть. Может быть, и вам, мои дорогие девы, придется что-то видоизменить. И карта это нам помогает найти правду и истину. С чем это связано, давайте узнаем. А может быть, это правда и истина, как вот тот колокол. Ну, весь мир у ваших ног. Миссия какая-то, мои дорогие. Завершение одного этапа, и практически вы как на переходе. Потому что, когда мы завершаем один этап жизни, мы уже смотрим в будущее. Может быть, и нужно на какой-то период вам стабилизировать ваш какой-то статус, статус на работе, статус личной жизни. Что-то как укрепить, все-таки дворец монет об этом. Устранить какой-то хаос. Такое тоже может быть. Но подведение итогов перед вами откроет волшебные перспективы. По аркану мир нет ничего невозможного. И когда потихоньку, но сбываются наши мечты, у вас все более чем реально, мои дорогие девы. Личная жизнь. Но тут еще один у нас старший аркан. Колесница. Вообще карта успеха.
Видимо, где-то что-то пересмотреть, найти нужную информацию, 2 пажа и быть внимательным вообще к той информации, которую приносят люди, которые до вас доходят. Пусть даже это где-то сарафанное радио. Но в этом это не говорит, что мы верим. Ну, может быть, какое-то рациональное зерно. Ведь иногда бывает так. Мы случайно услышали информацию, которую вообще, ну, чуть громче говорит незнакомый человек, а мы где-то рядом находимся. А для нас опа, и пазл какой-то складывается. Такое тоже бывает. Это я точно знаю. Иногда именно это означает, ну, просто какой-то кардинальный поворот в одной из сфер жизни. Будьте внимательны ко всему. А вы пытливы умом, мои дорогие девы, поэтому у вас что-то получится. Я не исключаю, что кому-то придется и поездку совершить, или вы будете планировать далекое путешествие. Может быть, эта колесница говорит, что, ну, вы занимаетесь своим автомобилем или средствами мобильности, да, вот, ну, все же иногда это совпадает, хотя это старший аркан, он ведь опять говорит, что мы несколько зависимы от внешних событий. Но, тем не менее, мы должны быть легки на подъем, и если нужно куда-то отправиться, важно будет, мои дорогие девы, не отложить на потом. Вот я говорила про перфекционизм. Здесь ведь карта сама говорит, не оглядывайся назад. Вот именно не оглядывайся назад. Тебе отсюда только вперед. Поэтому, ну, это вот именно изменение может быть и в личной жизни. И здесь у каждого по-своему, опять же, старший аркан. И может быть это с близкими, с родственниками. Или даже изменения, когда было какое-то знакомство, да, может быть, вы встречались какое-то время, ну, может быть, и дружили, проживали. Здесь у каждого по-своему. Вы можете захотеть пересмотреть статус. Ведь где-то и про статус дворец монет говорит, и аркан мир, может быть, и подвести к какому-то волшебному итогу ваши отношения. А если был какой-то минус, наоборот, завершить, чтобы оно больше вас не мучило. Финансы. Радует, хочется сказать, да? Посмотрите, я не успела сказать по дворцу монет, нам как будто сказали, что деньги есть, деньги будут, или как-то вы, даже есть какая-то у кого-то, например, я это допускаю, финансовая брешь, но есть и возможности выйти из нее. Значит, нам приходится менять самих себя, наши отношения, может быть, к деньгам, может быть, что-то и изучать по части денег. Осваивать новые цифровые, может быть, технологии для кого-то. Цифровые технологии, как приложения финансовые. Меня смотрит разный возраст. Может быть, вы в этом не подкованы, не сильны. А у нас сейчас финансовая система будет перестраиваться. Мы можем говорить, нет, этого не будет. Ну, мы это не отменим. Мы понимаем, что нет, надо как-то идти в ногу со временем. Значит, даже вот такой тонкий нюанс для кого-то можно воспринимать как подсказку, так или иначе. Я сказала, деньги есть, деньги будут, и деньги как будто радуют. Но для кого-то из вас это может быть двойная радость, когда вы решаете, ну, может быть, и вопросы в личной жизни, все-таки кубки, да. Это добрые эмоции, это буквально какое-то вдохновение, мои дорогие. А для кого-то это может быть с учетом этих двух карт. И помощь конкретного человека, то тогда скорее близкого человека или какого-то родственника. Хотя я могу предположить, и к вам тоже кто-то из близких может обратиться за помощью. Но это тогда из разряда тех, которых вы любите. Но и вам, видимо, тоже придется принимать какое-то решение. Перекладывайте на себя, мои дорогие любимые девы. Я благодарю за то, что вы смотрите видео. Я благодарю за ваши искренние прекрасные комментарии. Спасибо за вашу спонсорскую поддержку моего творчества и моего канала. Оставайтесь со мной, подписывайтесь на мой канал и будьте счастливы, будьте любимы всегда.